Приветствую тебя, коллега. Наверняка ты не знаешь, что у меня есть закрытая группа на Бусти. Здесь я публикую только концентрированную информацию. Есть закрытые видео для разовой покупки, есть подписки. В общем, ты можешь перейти, посмотреть и подобрать именно то, что тебе нужно. Ссылочку оставлю в первом закрепленном комментарии и в описании. Итак, коллеги, вы наверняка слышали эти панические крики. Искусственный интеллект заберет нашу работу, заводы будут работать без людей, где мы будем работать? Как человек, отдавший производству не один десяток лет, скажу вам прямо. Реальный физический мир – это абсолютный плюс непредсказуемый хаос. Да, алгоритмы на сегодняшний день виртуозно жонглируют цифрами, расчетами, различными там генерациями на серверах и так далее. Но когда дело доходит до грязной, нестандартной работы в цеху, цифровая магия пасует. Мы мечтали, что роботы возьмут на себя тяжелый труд, освободив нас для творчества. Но на деле же нейросети пишут стихи, сочиняют различные мелодии, рисуют красивые картинки, а мы с вами продолжаем крутить гайки. И знаете, в чем кроется самая смешная ирония этой расхваленной технологической революции? Эта ирония научно называется парадоксом Моравика. А Моравик, на секундочку, австрийско-канадский инженер и футуролог. То, на что мы тратим годы в университетах, сложные расчеты, изучение различных дисциплин, анализ данных, машина щелкает за доли секунды и обучаются с просто гигантскими скоростями. Но попробуйте заставить робота на ощупь найти упавший болт в темном углу замасленного цеха или куда-то в станину станка, или сориентироваться в захламленном цеху, куда ему идти. Для нас это базовый инстинкт, а для искусственного интеллекта задача, требующая невообразимых вычислительных мощностей. Машины спотыкаются о физическую реальность, и именно этот парадокс становится непробиваемым щитом для целой касты специалистов. И первыми в этом списке неприкасаемых идут те, кто буквально спасает цифровые мозги от расплавления. Конечно же, я говорю о мастерах климата, инженеры систем вентиляции и охлаждения. Вы задумались, что нужно для работы всех этих умных нейросетей? Им нужны гигантские дата-центры, которые ежесекундно генерируют просто неимоверное количество тепла. Чтобы искусственный интеллект не сгорел, как говорится, на работе, нужна колоссальная физическая инфраструктура. Вы не можете скачать патч из интернета, чтобы починить лопнувшую медную трубку или заклинивший клапан в тесной шахте. Спрос на таких специалистов сейчас уже летит в космос. Но когда климат налажен и серверы гудят, возникает другая проблема. Кто-то ведь должен лечить так называемые самих железных трудяг, когда они начнут рассыпаться. И тут на сцену выходят техники по робототехническим устройствам. Настоящие врачи для стальных пациентов. Мы внедряем все больше физического искусственного интеллекта, но любой механизм подвержен усталости. Металл стирается, сервоприводы горят, сложнейшие датчики слепнут от производственной пыли. Чтобы вернуть этот дорогущий металлолом к жизни, нужны люди с ювелирной моторикой и пространственным мышлением. Возникает красивый парадокс. Чем больше роботов на линии мы устанавливаем, тем острее у нас растет нужда в живых механиках для их обслуживания. Однако задолго до того, как умный робот сделает свое первое движение, кто-то должен буквально сшить воедино его стальной скелет. Я говорю о промышленных сварщиках, настоящих повелителях искр и металла. Любая модернизация старого предприятия или сборка тяжелой нестандартной техники – это всегда какие-то сюрпризы. Металл ведет себя по-разному, тепловая динамика меняется, чертежи расходятся с реальностью. Робот слишком жестко запрограммирован, он не умеет импровизировать в таких условиях. Сварка – это искусство, где глаз и рука мастера работают в симбиозе, пока еще недоступно ни одной машине. И все же даже самый прочный и красивый стальной каркас останется лишь огромнейшим
бездушным куском железа, пока в него не вдохнут жизнь. А жизнь — это нервная система, то есть я говорю про электричество, которое создают электрики, которые являются на сегодняшний день повелителями энергосетей. Спрос на них непрерывно растет. Представьте себе задачу. Предположим, старую проводку для новых умных станков в тесном пыльном помещении, где полно других коммуникаций, необходимо вам установить. Это требует мгновенной оценки ситуации, понимания скрытых рисков и потрясающей, я подчеркиваю, ручной работы. Экономически абсолютно бессмысленно создавать какого-то сверхсложного робота для навигации по миллионам уникальных зданий. Электричество дает заводу энергию, но как быть с артериями, по которым течет кровь любого тяжелого производства? Промышленные сантехники также будут работать, и спрос на них только растет, как и на монтажников трубопроводов. Это навигаторы в настоящих индустриальных лабиринтах. Любой опытный инженер вам скажет, который, как минимум сталкивался, с чем-то похожим, что старые заводские чертежи часто нагло врут. Трубы изгибаются в обход балок, так как не приснится вообще ни одному проектировщику. Чтобы устранить аварию в узком углу в трубе, которая под давлением, нужна тактильная отдача и способность мгновенно импровизировать. Машинное зрение здесь просто бессильно. Тут нужны человеческие руки и смекалка. Эта способность укращать хаос на месте напрямую переносит нас к людям, которые возводят сами эти стены нашей новой технологической реальности. Да, я говорю о строителях. Искусственный интеллект может нарисовать безупречную 3D-модель небоскреба или нового цеха и даже сделать схемы за пару минут. Ну а строительная площадка — это живой непредсказуемый организм. Ветер, дождь, проседающий грунт, задержки поставок. Безопасное перемещение монотонных грузов в таких условиях требует слаженной командной работы, интуиции и физического присутствия, что очень важно. Машины помогают, но руководить процессом должен человек. А здания, которые они сегодня возводят, должны не просто стоять, но и укращать сами силы природы, что сопровождается совершенно новой кастой бесстрашных специалистов. Это техники зеленой энергетики, настоящие ловцы ветра и солнца. Глобальный энергопереход создает миллионы новых рабочих мест, которые невозможно автоматизировать. Вот представьте себе ремонт композитной лопасти ветрогенератора на огромнейшей высоте под порывами штормового ветра. Здесь требуется идеальный баланс суровой физической выдержки и глубокого понимания сложнейшей электроники. Это гибридная профессия высшего пилотажа. И именно эти суровые парни с инструментами сейчас тихо, но неумолимо переворачивают весь рынок труда, вызывая настоящий шок у кабинетных аналитиков. Мы с вами живем в эпоху исторического трудового переворота. Знаете ли вы, что сейчас найти квалифицированного рабочего практика занимает в среднем почти 2 месяца? Это дольше, чем поиск офисного аналитика или программиста. Люди, способные работать с руками в непредсказуемой среде и при этом включать голову, стремительно становятся новой, неприкасаемой элитой экономики. Их навыки – самый дефицитный ресурс. Но не стоит думать, что эта новая элита будет работать дедовскими молотками и кувалдами. Их арсенал прямо сейчас претерпевает совершенно фантастическую эволюцию. Будущее принадлежит кентаврам, гибридным мастерам своего дела. Искусственный интеллект не забирает работу у таких спецов. Он становится мощнейшим апгрейдом их пояса с инструментами. Представьте, какая-то поломка у механика, которому нейросеть через планшет или даже очки с дополненной реальностью прямо в цеху подсвечивает изношенный подшипник и выдает схему его ремонта со всеми данными. Фантастика. Анализ данных и расчеты забирает на себя машина, но физическое ювелирное исполнение на 90% остается за человеком. Что приводит нас к самой главной и фундаментальной истине о будущем нашей с вами промышленности в эпоху всеобщей цифровизации. Эпоха интеллекта не уничтожает заводские цеха.
Она возносит человеческого мастера на пьедестал. Если у вас есть физическая ловкость, способность решать нестандартные задачи и тем более адаптироваться к хаосу реального мира, для нейросетей вы неуязвимы как специалист. Искусственный интеллект масштабирует нашу продуктивность, берет на себя рутину, но финальный аккорд, само собой, за физическим созиданием. Навсегда это останется в наших надежных мозолистых руках. Вопрос лишь в том, станете ли вы тем самым мастером, который подчинит себе эти технологии, или останетесь на обочине, просто наблюдая за чужим триумфом. У меня на это все, друзья. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, делитесь с друзьями. Всем добра. Пока-пока.